Так, всем привет! Сегодня у нас видосик тестирования. Тестирование в полевых условиях. Есть у меня Deus Light с блондиночкой и Женин Deus фартовый с черной 28 -ой. катушкой. Короче, сейчас я буду тестировать одну вещицу. Она тут закопана в ямке. Это золотой накосник 4,6 грамма, который на днях нашла Женя. Он у меня там зарытый в ямке. І лежить два Деуса. Сейчас я вам покажу настроечки. Настроечки у нас отакі. Так. Коротше, шосту програму я включив. Пробовав в 3, но ну виходить, ходим за 3. Мені посоветовав включить шосту программу. Коротше, дискрим поставив я 55. Чуйка 90, грунт 75, частота на цьому 16, на том максимально, яка вона там 50 якась. Я в них блондинка 55 ну там 54 стоит стандарту можно сместить так понятно тут 17 там 54 полифония так громкость 7 громкость слабых 5 короче везде одинаково все кроме частоты выставил так и еще у нас что у нас тут еще ага скорость что у нас тут за скорость тут скорость 2 поставим сейчас троечку так, и в принципе все. Так, есть. Это есть. Сейчас возьмем это, глянем тут скорость. Так. Что тут по скорости у нас, яка стоит? Чтобы в равных условиях было. Ага, троечку ставим. Всякая мелочь. И... Так, поставил троечку и начались сложняки. Ну, между собой, наверное. Так, все. С шестой программы. Сейчас будем проверять. Так, вдеваю я в ухо с черной. Короче, закопаю десь так, копнув приблизительно, там пол штыка, наверное. Или не знаю сколько там. Короче, черная у нас. Местами там что-то Ну, короче, скажу так, сигнала нема. Отак От чуть-чуть проскакує якось. Єлі-єлі, там щось проскакає, ну ось так уже. Чесно скажу, нічого б не копав взагалі нікакой сигнал. В принципі, сигналу нема. Це так, як можна подумати, що ложнячок. Так, тепер беремо блондинку. Сейчас я потестирую и даже похожу, покопаю. Так, блондинка у нас. Так, оно, а не ну, знаю, чуть чуть. Так, ставим в ухо около микрофона, должно чуть. Есть у нас сигнал. Даже сантимов 5 слабый-слабый поднял. в всех проекциях есть даже 5-7 сантимов поднимаю есть сигнал вот поднял до сантимов 5 тихий слабый есть ну на поле я бы так и копал на скорости 2 даже лучший звук был вот так вот друзья даже 7 сантимов над землей сигнал есть. Тут на этом поле мы такие сигналы все копаем. Короче, жесть. Просто жесть. Надо брать блондинку. Для чего я этот тест делаю? А <laughs> для того, чтобы определиться, брать мне блондинку еще или нет. Наверное, все-таки надо брать блондинку все до черной, потому что реально... Женя ее нашла под самым верхом. Так, Короче, сейчас мы ее выкопаем То сейчас начнут рассказывать. Что там ни хрена не было и вообще что там было. Она там в пакетику зарыта. Сейчас глубину покажу. Вот и пакетик лежит. Все, она. Ну, красота наша. Сейчас находку покажем. Ну, здесь все. Глубина. Ну. Сантиметров 12, наверное. То есть так. Замка сантиметр. Да, где то. 12, даже может 15 сантиметров. Все, красотища. Вот так вот. Вот так. А черная не бачи. То есть, если 15, еще плюс 5, здесь 20, 22 сантиметра. А черная даже 12, 15 не бачи. Вот так вот. Ребята. Хорошо, по таким вещам. Блондинку треба брати однозначно. Зараз ну, побігаю, подимося, може ще наків знайду, тому що в мене той раз було півтора, так як Женя не фартова, в неї було 6. Попробую я з блондинкою побігати. Може щось і в мене вискоче. Ладно, подивимося, зараз спробуємо, погуляємо.